Здравствуйте! Вы на канале Ветаптека Онлайн. Сегодня обсудим тему лечения птицы, а именно распространенные респираторные заболевания, причины болезни и необходимые лекарства. Начинающие птицеводы и фермеры со стажем должны помнить, что многие препараты взаимозаменяемы и всегда можно найти альтернативу. Помните и о том, что многое зависит от условий содержания и выбора породы и вида птицы, климатической зоны и кормовой базы. Не скупитесь на то, чтобы поставить обогреватель в холодное время года в ваш птичник, особенно если вы приобрели молоть. Цыплята, голубята, индюшата плохо переносят повышенную влажность, сырость и холод. Водоплавающая птица, утята и гусята значительно устойчивее к сырости и холодам. При простуде птица начинает хрипеть, чихать, сопеть. Мокрота и эксудат скапливаются в бронхах и в пазухах. Снижается иммунитет. Могут обостриться респираторные инфекции, такие как пневмококк, ларинготрахеид, микоплазменная респираторная инфекция, орнитоз и так далее. Точный диагноз может поставить ветеринарная лаборатория, но не всегда она есть. И не всегда есть драгоценный промежуток времени на лабораторные исследования. Поэтому нам необходимо ориентироваться по признакам и течению болезни. Если с приходом холодов и дождей вы заметили среди ваших кур, голубей, индюков, уток, гусей хрипы, сип, угнетенное состояние и изменение поведения, то не затягивайте с лечением. Время работает против вас. Для начала, по возможности, рассадите больных птиц от здоровых. Установите температурный режим, который индивидуален для конкретного вида птиц либо породы. Например, температура содержания для кур минорок должна быть выше, чем для кур породы Брахма, и приближаться к 28 градусам, а по возможности и выше, так как минорки теплолюбивы. Если с температурным режимом и вентиляцией у вас все в порядке, переходим к следующему этапу – выбору препаратов. Респираторные заболевания в период холодов в большинстве случаев имеют бактериальную и вирусную этиологию и лечатся путем стимуляции иммунной системы антибиотиками и препаратами, имеющими противовирусные свойства. Например, самый популярный антибиотик в нашем регионе является энрофлоксациновый байтрил. Можно использовать препараты других групп – тилокалин, эриприм, кепроцерил и так далее. Пользуйтесь препаратом согласно инструкции. Важно дозу использовать не профилактическую, а лечебную. Она может быть в 4 раза выше. Далее используйте ингаляцию для птиц, такую как йод однохлористый или йодовые шашки, не путать с серными. Как ими пользоваться? На стеклянную или фарфоровую посуду кладете йодовую шашку. Поставьте ее на пол птичника, сарая или голубятни. Подожгите шашку. Шашка начнет гореть. Мелкодисперсные частицы вместе с дымом обволакивают помещение. Больная птица должна вдыхать этот дым в течение получаса. Он подавляет и вирусы, бактерии, и грибки. На следующие дни процедуру повторяют. Попутно с этим в рацион птицы нужно добавлять витамины. Популярные это чиктоник, ганаминовид, солвимин и беловид. Они достаточно распространены и имеют хорошие отзывы. Так мы повысим иммунный ответ. Можно еще добавить антисептик, стимулятор Дорогова. Он обладает широким спектром биологической активности, повышает активность тканевых и пищевых ферментов, обладает антисептическим действием, стимулирует эндокринную систему, ускоряет регенерацию поврежденных тканей. В комплекс лечения можно добавить препараты с динатриевой солью типа фоспринила, но эти препараты относительно дорогие, эффект от лечения ими достигается через значительный промежуток времени. После приблизительно 3 дней такой терапии вы должны заметить определенные изменения. Птица покрепче должна вести себя активнее, а падеж должен снизиться. Если этого не происходит, то нужно внимательно осмотреть птицу и обратиться к нам за консультацией по указанному номеру.
мы постараемся вам помочь. Теперь о причинах болезней. Патогенные бактерии, вирусы и грибок находятся вокруг нас, в почве, в воздухе, в воде. Некоторые, например, стафилококк и стрептококк, могут быть в организме птицы всю жизнь и обостряются лишь при снижении иммунитета и плохом содержании. Мой преподаватель говорил, для болезни нужно 3 условия: ослабленный организм, патогенная инфекция и чтобы эти факторы соединились вместе. Хороший хозяин заботится об условиях содержания, регулярно убирает нечистоты, проводит дезинфекцию и дезинсекцию, кормит полноценным кормом. В период холодов соблюдает терморежим и вентиляцию в помещении, где содержится птица. Не пускает на самотек лечение птицы и не ждет, пока выдохнет все хозяйство. Как вы поняли, многое, если не все, зависит от внимания и своевременных мер заводчика. Пожалуйста, избегайте этих ошибок. Всего вам доброго. До свидания.